14 государств, а гораздо большее количество государств. Ну, понятно, что вот это гораздо больше, это была вся мелочевка, несолидная, но тем не менее. И вот вопрос, а как же удалось спастись? Ну, сейчас появилась масса каких-то фантастов, фэнтези называется такой жанр, которые пишут даже, что большевики откупились царским золотом от англичан и американцев. Вот есть такой Мосякин, замечательный историк, то ли из Грозного, то ли из Риги, но это не важно. И вот у него уже масса книг на эту тему, на протяжении 20 лет он выпустил на эту тему массу книг. Это, конечно, вот, Анатолий, вы смеетесь, а люди ведь это насколько читают. я понимаю, невозможно откупиться от того, кто в состоянии силой забрать у тебя все. С ним можно только драться. Но что касается того, как большевики дрались, я же родом с Одессы. И в советское время у нас была улица иностранной коллегии, у нас была улица Ласточкина, у нас был спуск Жанны Лябурб, именно спуск к портовой части города идет несколько пологих оврагов, их называют спусками. Вот эта самая иностранная коллегия, это была группа агитаторов, работавшая с войсками и флотами, базировавшимися на Одессу, и работали настолько эффективно, что появилась, в конце концов, даже оперетта на эту тему. И фильм «Эскадра уходит на Запад», где были показаны некоторые, хотя очень немногие, приемы этой агитации и ее результаты. Ну, конечно, агитации очень способствовало то, что дело происходило сразу после первой фазы мировой войны, и всем этим солдатам больше всего на свете хотелось наконец-то вернуться по домам. Но одно дело, когда хочется, а другое дело действовать вопреки прямым приказам. А тут их убедили действовать именно так. Это же не само создалось, да, на это выделялись огромные деньги. Деньги эти, значит, шли именно на эту работу. Эта работа велась не только в Одессе, просто иностранная коллегия из-за того, что Жанна Лябурб и целый ряд таких, значит, погибших крупных большевиков, она наиболее известна. Это велось и на Дальнем Востоке, и среди японцев, и на севере, ну да. И среди американцев. Иностранную коллегию, в конце концов, захватили и расстреляли, поэтому они стали известны. Как известно, разведчик, о котором знают и пишут, это значительно худший разведчик, чем тот, о котором узнали только после его смерти. Да. И вот, значит, на Западе, естественно, большевики инициировали движение «Руки прочь от Советской России». Я просто хочу прочитать вот, во время Советско-Польской войны. Это такой, на самом деле, я тут могу читать долго очень, но это все юмористическое, и люди будут просто смеяться. 24 июля на вокзал Марбурга прибыл эшелон с запломбированными вагонами. Железнодорожники заблокировали его на путях и потребовали у начальника поезда предъявить, что он везет в этих вагонах. На вокзал прибыл наряд полиции. Полицейских избили. Тогда из вагона вышли французские офицеры и потребовали у толпы разойтись, иначе будут стрелять. У толпы, ну дальше, офицеров люто избили, отняли ключи, вскрыли все вагоны. А в вагонах ехали винтовки и патроны. Все винтовки до единой разбили тут же на путях. Эшелон со сбитыми офицерами загнали в тупик. 26 июля в Берлине железнодорожники задержали эшелон с артиллерийского склада в Шпандау. Из эшелонов повыкладывали ящики с патронами и гранатами. Гранаты испарились. Значит, в это время профсоюз железнодорожников в Германии обязал всех членов нести круглосуточное дежурство на станциях и сообщать о движении эшелона с военными грузами. Значит, тут вот очень много таких историй, да, вот идет перечисление каждый день, где-то они останавливали, выкидывали. Это просто, знаете, но
самый, пожалуй, смешной случай – это то, что в Данциге столько повыкидывали, столько потопили, столько избили английских там представителей и так далее, что в результате, это звучит анекдотично, командующий английской эскадрой запретил, вот смотрите, значит, 22 июня в порт Данцига пришел польский пароход с военными грузами. Портовые рабочие отказались его разгружать. Эти портовые рабочие – это самые были активные. Власти ругались с ними неделю, после чего командир английских частей Хокинг отправил 200 солдат на разгрузку. Солдаты пришли в порт и присоединились к бастующим. Английские солдаты. Пришлось поднимать все войска. 22 английских солдата были приговорены к расстрелу. К зданию гауптвахты пришла многотысячная толпа немецких жителей Данцига. Выломала ворота, освободила солдат. И далее под угрозой тотального, тут идет неприличная лексика, значит, этот Хокинг был вынужден помиловать солдат. И в конце концов был запрет заходить судам с грузом в Данциг. И вот что меня бесит. Значит, статья об этом движении есть только на русском языке, да и на других языках. Она есть только по поводу английского движения, английского. Там, это же движение охватило весь мир и в Германии, и в Италии, и в Соединенных Штатах Америки, и в Канаде, и в Китае. Это мировое, международное. Почему Википедия дает только Англию, где не самое активное и не самое опасное было? Ладно, бог с ней, Википедия. Она все-таки делает и много хорошего. Но я бы хотел сказать, что вот то, что мы этого ничего абсолютно не знаем, это плохо. Затем, у нас принято сейчас все время пинать Коминтерн, говорить, что это была такая организация, которая Россию в топку, Троцкий, все такое. Слушайте, но это же просто совершенно безумие. Во время войны только одни югославские коммунисты сковали сколько дивизий вермахта и его союзников, сколько японцев сковали китайская Красная Армия, из которой было организовано 2 армии на самом деле у Чан Кайши. Сколько в Албании, в Греции, во Франции, в Италии масса людей погибла. Это все было организовано Коминтерном. И помимо Коминтерна был коммунистический интернационал молодежи, который объединял комсомольцев всех стран. Десятки стран. Кстати говоря, на станции Комсомольская радиальная московского метро на верхушках колонн значок с буквами «Ким». Да, насколько я понимаю, из нынешних пассажиров почти никто не помнит, что это значит. А значит, что это об этом говорили последние годы или ничего, или плохо. Да, а значит, что это именно коммунистический интернационал молодежи. Да, объединявший десятки миллионов молодых людей по всему миру, в том числе в Китае. Значит, Международный женский секретариат, который сыграл колоссальную роль в борьбе за права женщин и так далее. Крестьянский интернационал. Красный спортивный интернационал, кстати. Самое главное, Красный интернационал профсоюзов. Значит, Международная организация помощи революционерам. Международная рабочая помощь. Кстати, они сыграли очень большую роль во время голода после гражданской войны и потом в получении поддержки. И не только машин, и не только гражданской войны. Например, киностудия «Мосфильм», насколько я понимаю, первоначально называлась «Межрабпом Русь», то есть русское отделение международной рабочей помощи. Огромную роль играли. У них было несколько киностудий, огромное количество. Они вели пропагандистской работе в поддержку СССР. Затем у нас совсем не знают, что было Международное объединение революционных писателей. Было Международное объединение революционных музыкантов. Возглавлял его Ханс Эйслер, крупнейший германский композитор. Значит, было Международное объединение революционных театров. Извините, звонок, мы вас слушаем. Анатолий, слушал ваши передачи. Хотел бы задать вопрос. А можете ли в своих передачах обсудить тему ритуального убийства царской семьи, если что-то вам известно? Мне известно, что это убийство никоим образом не ритуальное. Это обсуждало уже множество историков, анализировали это со всех сторон. Там
наложились, во-первых, попытка эсеровского большинства Уралсовета, после того, как они, как в центре провалились эсеровские мятежи, уральские эсеры отреклись от партии, объявили себя коммунистами и немедленно, чтобы доказать свою лояльность, приняли чисто эсеровское решение об индивидуальном терроре. Кроме того, там сработало еще, похоже, несколько уголовных факторов, а именно кому-то там не терпелось добраться до царских драгоценностей, но тут, к сожалению, с документами плохо. Но вот чего там совершенно точно не было, это каких бы то ни было религиозных мотивов. Да. И да, вот интересно, рассказываешь о том, что никто не знает, спрашивают какую-то ерунду. Ну ладно. И огромное количество западных, особенно китайских, кстати, студентов училось в школах Коминтерна. Ну, вы, наверное, знаете, был коммунистический университет трудящихся Востока. Был коммунистический университет, где там были китайцы в том числе, но был специально для китайских коммунистический университет трудящихся Китая имени Сунь Яцена. Посчитано, что в 18 вузах учились вот эти китайские студенты. Ну, для справки, Сунь Яцен – это как раз он и организовал превращение Китая из империи в республику. Личность в высшей степени уважаемая там и тогда, и сейчас. Да. Был коммунистический университет национальных меньшин Запада и так далее. Главное, это была ленинская школа Коминтерна, которой учились люди со всего мира. Эти люди, возвращаясь домой, естественно, становились мягкой силой. И нету никаких фактов, что вот эта организация, значит, принесла какой-то вред или ущерб. Наоборот, мы повсеместно видим, что эти люди возглавляли, работали в обществе друзей Советского Союза. Было такое общество, кстати, создано как раз в разгар первой военной тревоги 1927 года, когда Англия разорвала с нами дипломатические отношения и пыталась подбить по всему периметру границы на нас напасть, ну, особенно поляков и румын. В это время было в Москве проведено грандиозное мероприятие, там было создано Всемирный конгресс друзей СССР, была создана Международная организация друзей СССР. Значит, кроме того, у них были огромные возможности по агитации и пропаганды. Выходил такой журнал «Инпрекор», который печатался в Швейцарии, потом в Париже, потом в Лондоне. И на разных языках для активистов распространялся по всему миру. Была радиостанция Коминтерна, одна из мощнейших в Советском Союзе, которая на разных языках вела пропаганду. Особенно важно это было во время войны. Значит, еще раз повторюсь, да, именно эти люди, коминтерновские кадры, ездили в... Вот у нас известно, что они там в Испании интербригады создали, помогали испанцам, это известно. Но в Китае не меньше они работали и помогали. Там огромное количество вот этих подпольщиков, англичан, американцев, немцев и прочих помогало Мао Цзэдуну и китайской компартии, и в Китае это помнят. Вот у нас об этом не знает никто. Поскольку есть еще много организаций, о которых стоит сказать, я думаю, что о Коминтерне главное, что нам надо знать, что, конечно, деньги на него были потрачены немалые, но они многократно окупились. Ибо если бы нам пришлось защищаться от тех же опасностей другими способами, мы бы потратили несравненно больше. Главное, что в Коминтерне еще была подпольная военизированная структура, где они обучали боевиков. И на Западе, во всех этих странах, в Германии, в Англии, во Франции, в Америке, прекрасно знали об этом. Были вот эти в Подмосковье, на дачах были организованы вот эти подпольные школы. И они прекрасно знали об этом. И в архиве просто я смотрел, допустим, фонд польской компартии. Там просто схемы военных заводов, мостов. Для чего они им нужны? Понятно для чего. И я думаю, что это вот во многом помогало нам предотвратить нападение вот в 1927 году, в
конце 29-го, 32 году, пока с французами не заключили соглашение и так далее. То есть это была очень мощная структура, как легальная, которая объединяла сотни миллионов людей по всему миру, так и нелегальная, которая представляла огромную... Да, кстати, они не только готовили боевиков, главным образом они вели пропаганду в армиях. В армиях, в каждой армии были ячейки, в каждой крупной стране были подпольные газеты и журналы для солдат. И в Польше, и в Германии, и во Франции, везде. И вот это все, конечно, абсолютно никто не знает. И во время войны не так просто возникают 100-тысячные армии, как в Югославии, Греции и так далее. Во Франции это все были люди, воспитанные в Коминтерне, прошедшие обучение, которые воевали в Испании. Это огромная была не только мягкая сила, но это еще был железный кулак. Коминтерн заменил, вот эта вся система, вот это заменила Советскому Союзу союзников. Ведь кроме Монголии союзников не было. А, к сожалению, Монголия и так надорвалась в годы войны, помогая нам. Поэтому нам, собственно говоря, вот таких вот настоящих друзей до войны и не было. Это только во время войны там англичане, американцы соизволили там стать союзом. До этого они нас за нос водили. Поэтому это была какая-то параллельная часть планеты. Параллельная. Извините. Тут, во-первых, некая Татьяна пишет: Александру Ивановичу выражаем уважение до обожания. Всегда интересно слушать его. Спасибо за приглашение в эфир. И сразу же вопрос. Как СССР завоевал мир мягкой силой во время Холодной войны? Я думаю, что на этот вопрос мы подробно ответим уже во второй части передачи, а пока Александр Иванович закончит то, на чем я его перебил. И еще, это же не только была помощь во время конфликтов, войн. Кстати, во время сирийского восстания в 1927 году туда тоже посылались работники Коминтерна, в том числе будущий создатель Штази, легендарный Вильгельм Цайсер, который в Испании базу интербригад возглавлял. Вот такие были люди железные, которые взрывали самолеты японские в Китае. Бог знает, что делали. И это не только мягкая сила. Конечно, они руководили этими ассоциациями друзей СССР. Кстати, привлекались туда, антифашистские были созданы организации в 30-е годы, когда Коминтерн еще до прихода Гитлера к власти, еще в 1922 году стал создавать первые антифашистские международные объединения. Но когда уже начался мировой кризис, эта работа усилилась. И там не только работяги и инженеры участвовали, они умудрялись туда привлекать этих депутатов, не только коммунистов-депутатов было много, но не только, лейбористов, разных демократов, либералов, лордов очень любили ставить во главе. Не знаю, почему-то в Коминтерне испытывали большую тягу к лордам. Значит, какие-то графини, бывшие министры, бывшие президенты и так далее. Ученые, всякие Эйнштейны, Ромены Роланы, там, Теодоры Драйзеры и прочее, прочее. Это огромная была сила. Конечно, была Всесоюзное общество культурных связей за границей. Да? Была вот эта организация, которая действительно культур-мультур организовывала, возила писателей и так далее. Но это было ничто по сравнению с той огромной работой, которую вел вот этот огромный аппарат Коминтерна. И вот это прекрасно Простите, видно. У нас звонок. Да. Слушаем вас. Здравствуйте, Олег. Хотел спросить, а скажите, было, конечно, левое рабочее движение, коммунистическое в Германии, Коминтерн, а не разглядели, почему не уничтожили превентивно Гитлера до 1933 года, например? Потому что пришел бы кто-нибудь ничуть не лучше. В Германии на волне серьезного поражения в первой фазе мировой войны были многие десятки движений, поставивших своей целью месть, восстановление и победу. Правда, что касается конкретно Адольфа Алоизовича Гитлера, на него сделали серьезную ставку англосаксы, исходя из того, что это полный отморозок, и он устроит
из Германии такую страну, что все остальные ее напугаются и перебегут на сторону англосаксов. Надо сказать, что в чем-то этот расчет оправдался. Но если бы мы не только убрали самого Гитлера, но даже добились полной ликвидации национальной социалистической немецкой рабочей партии, то те же англосаксы вложили бы деньги еще в какую-нибудь партию, и вряд ли она была бы существенно хуже. В политике индивидуальный террор не работает, поскольку политика — это всегда большие движения. Коминтерн запрещал. Там местные коммунисты пытались в 24-25 году кое-кого почикать, но им категорически запретили этим заниматься. Правда, Компартия Польши, там еще некоторых стран, где были открытые диктатуры, они убивали провокаторов. Это разрешалось. Ну, провокаторов, потому что они губили людей. Да? А вот индивидуальный террор в Коминтерне, естественно, был догматично запрещен. Да, обо всем мы сегодня, кроме историка Александра Ивановича Колпакиди, по делу о мягкой силе России советских времен. Но прежде чем он продолжит, отвечу на вопрос, прибывший во время новостей. Некто Георгий пишет: «При чем тут англосаксы? Англосаксы объявили войну Гитлеру, пока другие или ему подчинялись, или его поддерживали, в том числе и СССР». Ну, СССР Гитлера поддерживал значительно меньше, чем те же англосаксы. Напомню, что американцы до 1944 года снабжали Германию нефтью, ну, правда, не напрямую, а через испанских посредников, что было, ну, не совсем неприлично. И каждый год они поставляли нефти в несколько раз больше, чем СССР поставил за 22 месяца действия советско-германского торгового договора от 19 августа 1939 года. О том, как англичане и американцы финансировали правых в Германии в целом и национальную социалистическую немецкую рабочую партию в частности, накопилось множество уже рассекреченных документов. Да, Гитлер сорвался с англосаксонского крючка, когда неожиданно напал на Польшу вместо того, чтобы договориться с нею и вместе с ней напасть на нас. Ну, поляки просто запросили столько, что Гитлер решил, что проще их ресурсами воспользоваться самому. И, кстати, пользовался очень эффективно. Но заметьте, что, объявив ему войну, они не пытались воевать вообще. И в итоге именно Гитлер после изрядного затишья 10 мая 1940 года атаковал Францию, которая до того держала на границе плакат «Мы первыми не выстрелим». Так что, понимаете, англосаксы, они всегда дружат со второй на континенте силой против первой. Англичане поддерживали Германию как противовес своей формальной союзнице Франции. Американцы поддерживали Германию и Россию одновременно как противовес своей формальной союзнице Британии. Это все подробнейшим образом изучено, но, к сожалению, не слишком широко распространены эти сведения. Ну, а вот так получилось, что и я, и мой собеседник эти сведения изучали довольно подробно. Ну, а теперь все-таки давайте поговорим о наших мягких силах, кроме Коминтерна. Я бы просто хотел добавить. Вот есть такое слово «станки». Станки. Вот вы подумайте.
вот эти станки, которые мы получили за эти 22 месяца, они какую роль в войне сыграли? Вот вы просто подумайте. И что это были за станки? Посмотрите в интернете, полюбопытствуйте. Про этот хлеб, который грузили, хлеб у нас и так был. У нас были хорошие урожаи. Колхозный строй дал давать свои результаты. А вот станками, особенно с точными, высокотехнологичными, у нас были проблемы. Вот слово «станки» и 22 месяца. Ну ладно. Вот, значит, Сталин, он сразу понял, что дело пахнет керосином после войны. Коминтерн он восстанавливать не стал. Он просто замаскировал его в виде международного отдела ЦК. И все те же люди остались в все тех же должностях. Но, правда, после окончания войны иностранцы в большинстве, не все, в большинстве своем уехали. Остались только те, кого разыскивали за ведение разведывательной деятельности. И сели на их место, к сожалению, не такие профессиональные, опытные люди, вроде Суслова, Бориса Пономарева и так далее. Но, тем не менее, сразу же стали создаваться вот эти массовые организации. Была создана самый крупный в мире профсоюз, Всемирная Федерация профсоюзов, самый крупный объединение профсоюзов. Сотни миллионов работяг контролировались этой федерацией. Вы представляете, во время войны, а ведь во Франции, в Италии, в ряде других стран коммунисты контролировали массовые профсоюзы. Значит, была создана Всемирная Федерация демократической молодежи. Вся радикальная молодежь, это десятки миллионов молодых людей, рабочих и так далее, поддерживала эту федерацию. Учтите, что молодежь, в принципе, значительно больше, чем люди с большим житейским опытом, склонна к радикальным решениям. И направить их всех, всю их энергию, как говорится, в мирных целях, это было полезно не только нам, это было полезно и тем странам, где эта молодежь жила. Да, потом Международный союз студентов, Международная демократическая федерация женщин, огромная, с огромным количеством этих организаций, Всемирный совет мира, Международная федерация борцов сопротивления, Ассоциация антифашистов, Всемирная федерация научных работников, в 1946 году в Лондоне была создана, Международная организация журналистов в Копенгагене в 1946 году создана. Значит, что интересно, в Коминтерне была своя организация атеистов. Они назывались не атеисты, а свободомыслящие. И там рулили немцы, немецкие коммунисты. Наши так относились спокойно. Но для немцев это был принципиальный вопрос. И вот такая была. Она была незначительная. После войны, после смерти Сталина, была сделана прямо противоположная ставка. Была создана в Праге в 1958 году христианская мирная конференция. И в 1964 году в Берлине Берлинская конференция христиан-католиков. Улавливаете нюанс? Да? Делали ставку на атеистов до войны, стали делать ставку на религиозных деятелей. Причем там, конечно, РПЦ играла очень большую роль, начиная с патриарха. Ну, главную роль там играл вот этот известный Никодим, да, Ротов, по-моему, фамилия. И, да, ну, конечно, главную роль играла все-таки не РПЦ, а евангелисты, чешские и немецкие. Евангелисты почему-то особо оказались вот чутко в этом отношении настроены и так далее. Потом, конечно, огромную роль играли вот эти организации в поддержку национально-освободительного движения. В 1957 году создается Организация солидарности народов Африки и Азии. В 1966 году проходит конференция 3 континентов. Организация солидарности с народами Азии, Африки и Латинской Америки. Она проходит в Гаване. Че Гевара не может открыто там присутствовать, он пишет письмо, которое зачитывают. И он там провозглашает лозунг: «Один, два, много Вьетнамов». То есть создаем повсеместно партизанские очаги, значит, американский империализм не выдержит повсеместной борьбы. Значит, через год создается, значит, Организация латиноамериканской солидарности по предложению Сальвадора Альенде. Причем огромное количество, даже вот трудно все перечислить. Например, Международная организация радиовещания и телевидения, тоже в 1946 году создается. Значит, ну вот продолжает действовать какие-то, вот Международная ассоциация друзей СССР, вот это продолжает, конечно, действовать Всесоюзное общество культурных связей за границей. И там, что интересно, во главе стоят женщины. Нина
такая Попова и Зинаида Кулакова. Одна, значит, была беспризорница, в детдоме выросла, к вопросу о кухарке, которая может чем-то управлять. Вторая с 19 лет воевала. На фронте ушла. Кстати, извините, напомню. Владимиру Ильичу Ульянову приписывают фразу «каждая кухарка может управлять государством». На самом деле он сказал прямо противоположное. Мы согласны с нашими оппонентами в том, что не может каждая кухарка управлять государством. Но мы с ними не согласны в том, что считаем возможным выучить управлять государством и кухарку, и любого маломальски здравомыслящего человека. Ключевое тут слово «выучить». Да, это ключевое слово. И вот эти обе женщины, они получили великолепное образование в СССР. И я бы хотел сказать, что может сложиться такая благостная картина, что в годы Холодной войны вот эти все организации спокойно действовали, значит, развивали свою деятельность и так далее. Кстати, они контролировали огромное количество массовых газет. Ну, достаточно сказать, что и УНИТА в Италии, и Юманите во Франции входили в тройку крупнейших и авторитетнейших газет своих стран. Даже Morning Star в Англии несколько раз на съездах английских журналистов брал первое место. Можете себе представить? В Англии, где пиписечная компартия была, первое место они несколько раз получали от буржуазных журналистов. И вот эта вся работа, она, конечно, проходила нелегко. Особенно, когда они выступали в поддержку Вьетнама, Алжира и так далее. Людей сажали, значит, убивали, на демонстрациях погибали. Значит, это огромное количество мучеников и жертв у этого движения. Стыдно, что мы ничего об этом не говорим и ничего об этом не знаем. Потому что в этих странах эти люди знают, что это такое. Огромное количество. Вот представить себе, вот сейчас недавно Макрон реабилитировал французского коммуниста, который в Алжире был убит своими же французами, офицера французского. И вот я думаю, что вот эта вся работа, самая анекдотичная, во сколько обходилась. Вот я сейчас назову цифры, мне никто не поверит, но это правда. Вот мы имеем точную цифру с конца 50-х годов. Значит, это назывался фонд рабочего движения. Это был общак, куда скидывались соцстраны, ну то есть страны Совета экономической взаимопомощи, экономического объединения соцстран и организации Варшавского договора, как говорил Леонид Ильич, правильно говорит договора. Значит, и я думаю, что вот эта цифра настолько смехотворная, что немножко становится даже страшно. Это общая цифра 24 миллиона долларов в год. Советская доля 17-18 миллионов долларов. Ну, правда, надо иметь в виду, конечно, что в те времена доллар был примерно 0,9 грамма золота, а сейчас он, не помню точно сколько, но где-то порядка 0,01 грамма. Да, но если даже приписать 2 нуля, это такая смехотворная сумма за поддержку миллионов людей во всем мире, поддержку ученых, писателей, интеллектуалов крупнейших, поддержку огромных профсоюзов. Да, кстати, не сказал, ведь еще инициировалась огромная, самая сильная штаба, вот слона-то я и не приметил. Самое главное, что они по всему миру организовали движение против атомного оружия и войны. Антивоенное движение, крупнейшее. Понимаете, это просто уму непостижимо. Даже в тех странах, где компартии были маленькие, например, в США и в Англии, там сотни тысяч выходили на улицы по свистку. Да? Сейчас, конечно, к сожалению, такое трудно представить, но в то время это было легко, потому что структуры действовали. И те деньги из этого фонда, которые выделялись, они доходили до этих людей, до этих организаций. И если мы разделим на вот эти миллионы, которые состояли, это же даже не копейки, это вообще около нуля. Я думаю, что вот это хороший пример того, что должна быть, во-первых, идея, мощная идея. Советский Союз боролся за мир, против ядерной угрозы, за
против колониализма, против империализма. Вот сейчас как никогда борьба против империализма становится актуальной. Да? И миллиарды людей это поддерживали. Да? Только стран социалистической ориентации по разным подсчетам в это время было 45. Да? И я думаю, что ориентации в хорошем смысле этого слова. И я думаю, что вот это движение, которое было, да, оно поражает еще тем, что оно эффективно было. И власти-то эти знали, что оно эффективно. Они страшно боялись этого движения. Вот мы, к сожалению, КГБ, к сожалению, у нас была хорошая разведка, я ничего не хочу сказать, но самого главного она не увидела. Она не увидела вот то, что называется операция «Гладио». Это то, что оказывается в КАП-странах, и не только в КАП-странах, но, судя по всему, и в нейтральных странах, в случае прихода к власти коммунистов готовились перевороты, стадионы подготавливали, но не для того, чтобы там люди в футбол играли, а чтобы вот сделать то, что Пиночет сделал в Чили. Эта подготовка началась в конце 40-х годов. В конце 40-х годов. При НАТО был специальный засекреченный орган, который это все курировал. «Гладио», она называется только в Италии. В каждой стране, около 20 стран, она называлась по-своему. Очень сложные там шифрованные названия. Ну, кстати, вот насчет Италии. В 70-х годах, особенно в первой половине 70-х, там процветал террор, и правый, и левый. И все считали, что правых террористов финансируют Соединенные Государства Америки, а левых — Союз Советских Социалистических Республик. Сейчас прошел по американским законам срок давности для секретных документов. Повода продлить его не нашлось. Рассекретили документы, относящиеся к этому самому итальянскому террору. И выяснилось, что и правые, и левые итальянские террористы были на содержании у Соединенных Государств Америки, а мы террористам ни гроша не давали. Да, более того, у нас их поливали грязью, называли левыми оппортунистами, левыми, ультралевыми, левой рукой реакции, предателями и так далее. И, кстати, вот эти фашистские террористы в Италии, это как раз и были проявления вот этого операции «Гладио». Это были те люди, которые вышли из-под контроля. Такая же, кстати, ситуация у «Гладио» приключилась и в Турции, где состоящие там офицеры вышли из-под контроля. Я думаю, что вот мы когда смотрели эти итальянские фильмы, помните, 70-х годов, да, там «Следствие закончено, забудьте», комиссары там всякие и прочее, мы даже не подозревали, мы думали, это реально какие-то придурки фашистские и так далее. Мы даже не подозревали, что за этим всем стояли американцы и вот это НАТО, и вот эта организация «Гладио». Само наличие такой структуры полностью перечеркивает бред о буржуазной демократии. Какая демократия, если выборы неудачно для вас складываются, и вы людей на стадион загоняете? Это демократия? И я думаю, что, конечно, сейчас чистят информацию об этом на Западе. Вот это поразительно. В 90-е годы, когда они думали, что партия сыграна, что все уже, Россия погибла, не поднимется, они сбросили информацию. Появились какие-то статьи, книжка даже одна вышла. А сейчас они все зачищают. В частности, зачищают Википедию. Но все равно сброс был, все это сохранилось, и нам надо как можно больше вот об этом рассказывать, что никакой демократии нет, это фиговый листок. Если коммунисты приходят к власти, пожалуйста, на стадион. Да? И я думаю, что вот это использование фашистов меня, честно говоря, очень удивило. Я не думал, что они делают ставку на таких отморозков, потому что вот эти итальянские ребята, это были настоящие отморозки. Они взрывали бомбы в людных местах, они просто погубили массу итальянцев, ни в чем не виноваты. Ну, на всякий случай процитирую фразу, обычно цитируемую от имени Иосифа Виссарионовича Джугашвили. Ну, фраза известна в устной традиции, так что неизвестно, действительно ли он это говорил. Я думал, что демократия – власть народа, но господин Рузвельт объяснил мне, что демократия – это власть американского народа. Да, это абсолютно точно, да, потому что именно американцы стояли у руля этого всего «Гладио». Это абсолютно. И я бы хотел просто в качестве примера, привести
привести, вот, когда Рейган пришел к власти, и все, что вот эта политика Джимми Картера, недавно умершего, «Мир, дружба, жвачка», ну, канал отдал, Трамп его дурачком считает, значит, она началась с того, что он совершенно изменился курс при Рейгане. И они начали наступать агрессивно на нас. И в основе этого было покушение на папу римского. Помните Иоанна Павла II, поляка, да? В 1981 году. Стрелял, по-моему, турок Мехмед Али Акджа. Да, совершенно точно, да. И они развернули огромную кампанию. Они закупили там огромное количество статей у журналистов, телевидения, книги, все. Но какая была мощь Советского Союза, что была организована совершенно асимметричная контркампания. Огромное количество журналистов, писателей, деятелей культуры выступало, разоблачало всю эту провокацию гнилую. И американцы не смогли тогда ничего сделать. Рейган не смог достичь того, что хотел. Но, к сожалению, это действительно дела давно минувших дней. Сейчас, к сожалению, ни партий таких крупных, массовых нету, ни депутатов в таком количестве, которые бы поддерживали нас, ни газет таких. Юманитея наладан дышит. Там она живет на пожертвования и так далее. Я думаю, что вот хотелось бы сказать еще пару слов. Прошу прощения, Анатолий, может быть, не по теме. Я вот сейчас работаю над книгой памяти. Я что-то подумал, что очень плохо, что у нас нет книги памяти погибших разведчиков во время войны. Их же погибли тысячи. Я имею в виду не вот этих фронтовых, их не сосчитаешь, а вот этих западных граждан, французов, немцев, итальянцев и так далее. Их погибло огромное количество. Норвежцев, финнов. И сейчас вот, там примерно я знал, там немцев, французов, но я не знал финнов. И я поражен. Вот, казалось бы, такой абсолютно русофобский народ, абсолютно поддерживавший Маннергейма и так далее. Сколько же там было вот этих людей? Их около 1000 человек было заброшено только парашютистов. Из них большая часть, 80-90%, или расстреляли в лучшем случае, или запытали до смерти. И это молодые рабочие парни и девушки. Последняя женщина, расстрелянная в Финляндии, была коммунистка Марта Коскинен, которая работала на Советский Союз. И перед смертью, вот они не молчали, вот они кричали, вот их расстреливание, они кричали. Вот это Марта Коскинен, она кричала: «Долой Маннергейма, Рюти и Таннера», руководителей того времени, да, и пела «Интернационал», когда ее вели к месту казни. Другой разведчик кричал: «Долой Гитлера, да здравствует мировая...» мировая революция они практически все кричали, а у нас мировую революцию грязью сейчас смешивают. Я думаю, что вот это нехорошо, что вот этих людей никто не знает. Я очень удивлен, что очень много вот такого рода разведчиков, которые работали в Финляндии, особенно в Восточной Европе почему-то, кроме генерала Заимова, героя Советского Союза, болгарина, не знают никого. А в Болгарии было несколько тысяч наших разведчиков, многие убиты, погибли. Их не только расстреливали, их пытали, и они погибали под пытками. Молодые парни. Расстрелян национальный поэт Никола Вапцаров. 20 с чем-то лет было парню, он написал, он для Болгарии больше, чем Лермонтов для нас. И я думаю, что вот эти разведчики, они, конечно, это главное. Это люди, которые понимали, что они идут до конца. Это не просто политические какие-то работники Коминтерна. И, кстати, что интересно, что среди этих разведчиков Эрнст Хемингуэй, он не стал вступать в клуб Джона Рида, это объединение американских писателей-коммунистов. Он пошел и завербовался в НКВД. Понимаете? Вот что значит мужик. Да? Вот что значит серьезный мужик. Но, да? кстати, ФБР за ним следила до конца дней его. Его довели до смерти. Они его довели до смерти. Они просто обозначали слежку так, чтобы он не мог никому пожаловаться с доказательствами, но его это страшно нервировало. Нервировало мало. Его довели до больницы, до приступов, и он в результате покончил с собой. Они его убили по существу. Довели до самоубийства. Все молчат об этом, никто особо не распространяется. Но вот еще раз хочу сказать. Во время войны вот эти люди, которые выросли в Коминтерн, да, это тысячи работали на советскую разведку. А другие
тысячи и даже миллионы не допустили перерастания Третьей мировой войны из холодной фазы в горячую, за что им огромное спасибо. Но обо всем остальном поговорим при следующей встрече с вами. Ну, а в следующий вторник, надеюсь, тоже будет интересно. До свидания.